10 червня в Олександрії активісти збирали гроші для потреб поранених військовослужбовців. На зібрані кошти вони закупили матраци та спідню білизну і відвезли їх в Дніпропетровський воєнний госпіталь. Сам госпіталь ну, заведення построєно ще в совєтське час. Не можна сказати, що там якісь супер-пупер-євроремонти. Там находятся обычные наши пацаны-срочники, потому что спецподразделения, нацгвардию отправляют в другую больничку, где условия получше вообще. Активисты в Александрии плануют и надали гроші для реальных потреб службовцев, Тем более, что уже есть певный план действий. На месте поговорили, примерно представляем, чем мы еще можем им помочь. Уже есть какие-то наброски, наработки, общий вектор определен. Будем что-то двигаться дальше. Плюс на месте представитель Водолея. Возможно, будут поставлены два кондиционера хирургическую, потому что там ну, тоже есть в этом необходимость. Сейчас они тоже обратились к людям. То есть они сами готовы отвезти, смонтировать. Установка, настройка. Ну, сама техника, она дороговатая. Поэтому тоже, если кто-то готов помочь... Опять-таки здесь не идет разговор о том, что приходите, приносите там по полмиллиона каждый. По 20-30 по гривен каждый может принести, и это будет уже что-то. Информировать про наступные акции в Александрии для сбора коштів на потребы военнослужащим, активисты будут через засоби массовой информации, в том числе через телеканал «Контакт ЛТД». Сейчас нас поддерживает блог «Моя Александрия», наш журналист Руслан Гаврилов. В принципе, если будет планироваться какая-то акция, ну, я думаю, по-любому разместим там, плюс координатор обратиться к тем, кто нас поддержит, в данном случае телеканалы наши оба городских, думаю, тоже поможете информационно. Думали давать объявления по радио, чтобы по радио говорить что-то о сборе средств, нужна все-таки какая-то юридическая организация, ще один довод в пользу того, щоб заздавати громадське об'єднання, Юрій Кузняцов привіз із Дніпропетровського воєнного госпіталю актор передачу допомоги від громадськості Олександрії, а саме це спідня білизна, майки, шкарпетки та матраци. У свою чергу військовослужбовці висловили усім небайдужим олександрійцям вдячність, подякою та добрими словами. Я хочу від імені командування нашої батькової часті Дніпропетровська воєнного госпіталя. от всех наших врачей, среднего медицинского персонала, санитарок, от тех больных, которые сейчас в настоящее время у нас находятся на стационарном лечении. И большинство из них те, которые пострадали в результате проводимой на юго-востоке нашей страны антитеррористической операции. Принести слова искренней, сердечной благодарности общественности города Александрия. Поблагодарить за их участие в жизни вот тех военнослужащих, которые пострадали в жизни нашего военного лечебного учреждения, за ту помощь, которую они оказали на сегодняшний день. Это неоценимая помощь. Мы это ценим. Мы вместе с вами, мы за народ Украины, мы за Александрию, мы за вас, дорогие товарищи. Вам здоровья прежде всего, мирного неба любви, удачи, всего всего самое наилучшее. Спасибо вам огромное еще раз.